машина в закате просто. Всем привет, друзья! В общем, перед началом данного видео хочу поблагодарить вас за то, что вы ставите лайки, за вашу поддержку. Спасибо вам большое. В общем, поддержка ваша очень важна, то есть в развитии канала. Вот. Спасибо тем, кто делает репост. Им вообще отдельно уважуха. Спасибо. Ну, начнем само видео. В общем, ребят, купил я вот такой загуститель масла. Вот. Сейчас поближе покажу. Значит, вот такое. Что он себя представляет? Стабилизатор масла. Вот, для изношенных двигателей. В общем, так как у меня давление масла, конечно, появилось, поднялось, вот эта штука должна поднимать как бы давление масла. Но мне порекомендовали еще больше его поднять, то есть залить эту фигню. И возможно, если это стучат не распредвалы и не поршня, а просто там гидрик или еще что, это должно компенсировать, и шумы станут меньше. Но это не точно, вообще не точно. В общем, ребят, такая штука стоит 360 рублей где-то. Вот, вроде 360. В общем, зальем, посмотрим. Сейчас я никуда не собираюсь, залью я попозже, сниму. В общем, тут надо заливать на горячий, вроде как мотор, прогретый. И чтобы куда-то вот ехать, именно чтобы ехать, чтобы все, походу, раскидало, там разбросало это все масло, загуститель это весь. В общем, ребят, ну что, куда соберусь и сниму. Ну что, ребят, сейчас зальем. Смотрите, видите, машина не дымит, все отлично. Вот сейчас послушаем, как она работает. У нас ветер, так что, может, плохо слышно будет. В общем, слышим, да, что-то стучит, или я не знаю, как это даже звук назвать. Это не стучит, а что-то, блядь, шурудит там. В общем, сейчас зальем этот загуститель на заглушенном двигателе, на прогретый заглушенный двигатель. И посмотрим, покатаемся, посмотрим, что будет. Че, Сань, глуши, давай зальем. Она нормальная стала, вообще, заебись. После доработок. Че, глуши, давай зальем. Сейчас зальем. Дальше там посмотрим, что будет. Давай. Не, ну она заебись стала ехать. Че? Он капец густой. Полный заливай, да. Видишь, он густой капец. Поэтому на теплый двигатель его и надо. В смысле? Чего не выдавливается? Его надо, походу, нагреть или что, блядь? Капец он густой, смотрите, ребят. Хотя я его дома разогрел перед тем, как заливать двигатель. Надеюсь, зимой будет заебись. Капец. Распредвалы хоть провернуться. Капец он густой. Ну что, короче, вот залили мы его. Проедемся, покатаемся и потом посмотрим, будут шумы какие-то, и станет лучше или не станет. В общем, как-то так. В общем, ребят, сейчас будем снимать разгон, как она будет разгоняться, хотя бы до сотки. Вот. Че, поехали? Дальше едет, нормально едет. Это третья передача. Уже 120. 130, 140. Вот. Дорога пиздец. Сейчас, ребят, снимем старт. Пушка гонка. Будет заебись. Вот она поехала, здраво прям поехала, мне прям нравится. Вот смотрите. Все, машина в закате просто. Резиной завоняла. Вот так вот она стала ехать. Вот, ребят, сами видите, да, машина поехала. В общем, это, я не знаю, что с ней случилось, но она реально поехала. Она поехала намного лучше. Вот. В принципе,
вот еще если с хорошим стартом, с хорошим зацепом, вот, она может и в 10 даже вложиться. Так что вот такие вот, ребят, дела. В общем, ребят, видите, она работает как трактор, хотя мы вот проехались уже. Проехались довольно нормально. То есть, блин, я не знаю, это скорее всего поршня, ребят. Свистит ремень, надо подзатянуть, сейчас ремень будет. Я не знаю уже, что делать. Так что, скорее всего, поршня надо менять. Это, скорее всего, пальцы стучат. Вот, может, кто знает, скажет. Сейчас мы поменяем антифриз. Купили антифриз на разлив. Сейчас будем менять. В общем, ребят, купил вот такой антифриз зеленый. На разлив заехал. Вот. Сейчас будем ставить такой антифриз. Заливать, точнее, будем антифриз и смотреть, как будет. В общем, ребят, видите, машина поехала. Я не знаю, из-за чего она так поехала, конечно, бодро. Но она едет реально бодро по сравнению с тем, что было, как я ее взял. Как будто я за жопу кто-то тянул. Вот, все доработки вы видели на канале, что я с ней сделал. Да, конечно, стук не убрался, стук есть. В общем, и загуститель, мне кажется, мало что даст. Он, в общем, только масло делает лучше. Извините за минус уши, если ветер. Вот, у нас дует ветер. Вот. Так что сейчас поменяем антифриз, зальем. И уже она к зиме будет готова, в принципе. Вот. Мне надо открутить вот этот болт. Блять, как его показать-то вам? Вон болт, видите, на радиаторе. Просто какие-то, опять же, дебилы, блядь. Заместо вот этого вертушка. Вот я взял вертушок, тут нашел у Сани. Сани мне дал. Барашка этого. Закрутили обычный болт. Сейчас вот не знаю, резьба подойдет там или нет. Вкрутить барашек. И открутить тут еще болт. Один на блоке двигателя есть. В общем, там не подлезть, я вам не покажу. Сливаем жижу, которая у меня в расширенном бачке. Я вообще не знаю, что там залито. Там либо вода, либо что-то такое залито. В общем, сейчас это раскручиваю все. Сливаю. И заливаю вот тот новенький антифриз. Саня в гараже яму выкопал, кстати, ребят. Вот, кому интересно, смотрите. И открыть бы еще. В общем, вот такая яма. В принципе, глубиной она небольшая. Но, в принципе, ребят, с ямой это все-таки лучше будет под машину лазить, правильно? Вот. Ну что, сейчас откручиваю все. Заливаю антифриз. И будет пушка-гонка. Сейчас, ребят, посмотрим, какая у меня тут жижа залита. Откручиваем этот болтик. Вот. Она тоже какого-то непонятного цвета, но она чистая, видите, ребят. На генератор вроде не попадает, все хорошо. Мне кажется, тут тоже антифриз какой-то был залитый, зеленый, с водой. Вот. В принципе, вода чистая, это хорошо. Значит, там ничего нету. Грязи никаких, ну, грязи нету. Вот болт, значит, какой они закрутили. С резинкой. Резинку раздавило уже всю. В общем, попробуем закрутить такой барашек. Вот барашек закрутить вместо вот этого болта. То сейчас я сливаю полностью со всей системы воду эту, или что это, мочмалу. Заливаю новенький антифриз. Вот. Сейчас еще откручу на блоке двигателя там болтик. И в общем, все. Так что вот так. Значит, все, ребята, открутила, там вот такой болтик находится. Вот. Так-то он не железный должен быть, но я не знаю, в моем случае он, походу, железный стоит. А он не должен быть там железный в блоке двигателя. Вот. Еле я его открутил, он там прикипел. Все, вот, вышел. Антифриз. Мочмала, вот. Вся вышла. Сейчас закручиваю болтик этот. Тот пока закручивать не буду. Буду лить, пока сюда не повалит. Потом уже буду прокачивать и посмотрим, сколько вот. У нас 2 канистры, и посмотрим, сколько останется. Вот. Ну что, ребят, все залил я, короче, антифриз. Вот, все пиздато. Все вот так, все ажур. В общем, пойдемте посмотрим, что у нас тут получилось. В общем, все залил. Теперь у нас тут, ну, камера не передает. И тут все уже четко. Вот видно, да? В общем, видно. Антифриз зеленый. Вот сколько у меня осталось, сейчас покажу. В общем, вот, осталось у меня вот со всего. С 10 литров осталось вот. Я не знаю, литра 4, наверное. 3-4 литра вот осталось. Ну, в общем, к приору где-то входит литров 8, наверное, антифризу. Вот. Так что так, как-то так. Вот, слушайте, он работает как дизель. Что это может быть?
оставляйте комментарии, пишите комментарии, что это может быть, будем устранять. Мне кажется, ребят, мне кажется, вот мое личное мнение, что это стучат поршня, вот, пальцы в поршнях стучат. Получается вот такой звук. Не знаю, может я не прав, но я уже все переделал, все уже сделал в принципе. Осталось только либо распредвал, либо поршня. Откуда больше звук идет, я не знаю. Так что как-то так. Сейчас заглушу и расскажу дальше. Ребят, на этом все, подведем итоги. Залил я в общем антифризу. Вот, залил я этой жидкости для масла. В принципе, что стук такой же, ничего не поменялось. Возможно, давление как бы еще больше стало, но ничего от этого не поменялось. В общем, сами видите, машина едет, в принципе, едет. Но что-то брякает. И брякает это, возможно, поршня. Вот. Ну что, хочу сказать спасибо моим подписчикам, которые ставят лайки, которые репостят видео. Большое вам огромное спасибо, ребят. Буду для вас стараться. В дальнейшем куплю камеру хорошую. Вот, когда канал наберет более-менее нормально подписчиков. А на этом, ребят, всем спасибо. Всем пока.